Всем здорово! Пришла сегодня утром посылка. Я заказал себе кейкапы с кириллицей. Потому что в Норвегии все клавиатуры на норвежском языке. И нет, неудобно печатать, так как я русскоязычный. Так что заказывал с Алиэкспресса. Посылка дошла примерно за недели 3. Что довольно-таки быстро. Мне искусственный интеллект писал, что будет дольше. Так что в Норвегию посылка идет из Алиэкспресса 3 недели. И эти кейкапы должны светиться. О, такая упаковка. Серьезная. Прямо нежный товар упаковали. Такая воздушная штучка. Одна упаковка, вторая упаковка. Паддинг, фирменная коробка. Ну, даже запечатано. Все фирменно сделано. Так. Ладно, придется, наверное, так. Будильник все испортил. Зазвонил будильник, и мне все видео. Оп. Ладно, продолжаю. Кейкапы. Ну, такое. Упаковка, конечно. Я заказывал из Chrome Hearts кейкапы. Так там упаковка, так упаковка. Такие буквочки маленькие. Ну да, ну не знаю, сейчас попробую. Возьму эту штучку, как она, заменять клавиши. Я поменял буквы на клавиатуре. И уже неприятный момент. Не хватает буквы «Б». И хочу сделать сравнение. Вот эти кейкапы я получил, они шли в кульке. В таком пакете шли. Шли они в пакете. И вот кейкапы от Chrome Hearts. Chrome Hearts. Такая пластиковая упаковка. И вот тут такие отделения для кейкапов. Все премиально. Но мне этот набор обошелся в $200. И я, наверное, все-таки обратно поменяю. Тут получше кейкапы, хотя они не светятся. Но это даже плюс, не так отвлекает. Эти кейкапы смотрятся так ультрамодно, современно. Вот так.
выглядят. Не знаю, видно или нет. Ну, смотрятся прикольно, так как бы парят. Из-за того, что низ прозрачные, получается, они как бы парят. Но это даже немного отвлекает. И нету буквы «Б». Отсутствует буква «Б». Не знаю, видно или нет, но ее нету, я не нашел. Что довольно-таки неприятно. Неприятно, когда отсутствует буква «Б». Я думал, может, этот набор я выставлю на продажу на Фин. Но теперь, скорее всего, я его оставлю. И, наверное, вернусь обратно к этому набору. Ну, хотя, может, я привыкну. Просто мне непривычно, когда оно все сильно светится. Сбивает. Не могу сосредоточиться на буквах. У меня еще зрение стало падать. Использую очки. Поэтому, возможно, я вернусь обратно. Ну, прикольно. Прикольный эксперимент. Но жалко, нету буквы «Б», так что я разочарован. Ну, хотя это не критично. Я оставил букву «Б» от Chrome Customs. Так что такие дела. В общем, жалко, нету буквы «Б». It's stronger than a rubber dub style. Feel it, okay, me, I feel it, so irate. I'm a one